coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. Эй, я не виноват. Арестуй того, кто сидел за клавиатурой. Приветствую всех, с вами Холдем, и мы продолжаем проходить игру Вальгалла. Предыдущую серию, кстати, гляньте, что сразу решил, я думаю, порекомендовать. Там много интересных гостей новеньких прибыло. Сейчас посмотрим, кто в этот раз придет. Возможно, нас навестят опять какая-нибудь Дороти или кто-то из других чувачков. Посмотрим, кто. Погнали! Лучше? Ага, свежий воздух творит чудеса. В нашем городе, правда, свежий, это сильно сказано, но уж какой есть. Да, я говорю, это был какой-то взрыв. Нет, от взрыва нет таких долгих раскатов. Это скорее какой-то промышленный инструмент. Сам ты промышленный инструмент. Действительно. Стой, то есть... Ой, все. О, с возвращением. Ой. Могу поклясться, что в прошлый раз это место было более розовым, что ли. Наверное, все дело в освещении. Бармен, как считаешь, что это был за звук? Я говорю, что это что-то на стройке упало, но Бетти говорит, что где-то что-то взорвалось. И вы тоже. Чего, думаешь, это взрыв? Что? Нет, я думаю, что это выхлопы из какой-то здоровой трубы. Это стрельба. Это петарды. Ах, видите? Там уже всю ночь так за окном громыхает, а мы все не можем понять, что это вообще такое. Знаю еще об этих, кстати говоря, нам предупреждали о каких-то надвигающихся терактах. Мы осуждаем этот ТРПР, чтобы YouTube меня не этовал. Вот. От какого-то там движения, которое хочет свергнуть белых ангелов, типа наше правительство. Ну или кто они вообще такие, может быть это просто наемники какие-то, ну да ладно. Ну ладно, мы здесь не для того, чтобы разглагольствовать, а для того, чтобы... это кто? Это Джиллиан, приятно познакомиться. Ну не знаю, ты скорее на Джона похож. Его ведь здесь не было на прошлой неделе. Не было. Не знаю и знать не хочу, почему. Он уже пожалел, что оставил меня разбираться со всеми этими псами. Ну да ладно, что заказывать будете? Эй, вообще-то, кстати говоря, что ты пиздишь? Извиняюсь, но надо было. Ладно, в любом случае, тут будет у меня дисклеймер стоять, так что я могу немножко себе раскропоститься чутка. И что ты врешь нафиг? Ты же... Блин, ни черта не делал. Это Джиллиан, блин, со всеми этими псами разбирался. Пивище. Ну почему бы и нет? Мне тоже пиво. 2 пива будет сию минуту. Сделаем им обоим по пиву. Ну давайте. Так, это по стилю, это классические пиво. Давай. Так, давайте двойное пиво нафиг. И мы устроим большой пиво, Андрей. Думаю, это сильно их не разозлит. Я им двойной увеличенный запас пива сделаю. Так, 5, 6, 7, 8. Вот так. Первый пошел. Пиво готово. 1. Так. Ш 8. 2 пива. Пожалуйста. Спасибо, конечно, но мне как-то многовато. Не боись, я добью за тобой, если что. Скажи мне, бармен. Джилл, просто Джилл. Джилл, милое имя. Как бизнес в последнее время? Как обычно. Хотя подожди, ты ведь не знаешь, что для нас значит обычно. У нас не так много постоянных клиентов, да и в час пик у нас не особо людно. Так что все идет своим чередом. Значит, мы с теми собаками неплохо так встряхнули ваше заведение, да? Даже не представляете как.
Джилл, можно спросить? Спросить, что за девушка сопит слева от тебя? Премиум. Прошу, не трогай ее. Разве вы не позволяете клиентам тут спать? Разве вы позволяете клиентам тут спать? Нет, но это пусть дрыхнет, сколько влезет. У меня уже нет сил ее слушать. Думаешь, тебе стоит говорить такое перед аудиторией в 6000 человек? Пускай ее слушают, мне плевать. 6000? Она называет себя стримтян, занимается тем, что круглосуточно транслирует свою жизнь в инет. Что-то знакомое. Кажется, собаки как-то раз говорили о таком занятии. Не знаю, ее они обсуждали или нет. То есть за нами сейчас наблюдает 6000 человек? Она спит, так что камера снимает только стол, поэтому мне кажется, что они могут только слушать вас. И слушать нас. Хотя не знаю, много ли зрителей осталось на канале, так что... Ясно. И если я что-то ляпну, у нас будет много свидетелей. А что, у вас есть криминальное прошлое? Не у меня. Один случай легкого вандализма. А что ты сделала? На стене дома напротив моей школы я написала «Мисс Томпсон». Конченая сука. Конченая сука. И зачем же? Потому что мисс Томпсон была конченой сукой. Она постоянно унижала тех, кто не мог ответить на ее вопросы. И еще дико чмырила двух моих товарищей. Ну да, в итоге меня отстранили на неделю от занятий и заставили оттирать надпись. Но на моем примере остальные тоже осмелели и перестали молчать. А как у вас там дела в стране псов? Неплохо. Недавно вот заключили сделку с Farmer Fabrics. Farmer Fabrics по открытию линии пошива одежды для собак. Farmer Fabrics? Что-то знакомое. Это текстильная компания, владелец которой считает себя альпакой. А, да, это... Подожди, теперь человек, у него еще есть дополнительный гендер, блин. Теперь я могу ассоциировать себя как собака. Блин, неужели в этом мире уже есть и человека-лошади? Тогда можно будет в реальной жизни экранизировать фильм «Боджек». Она заходила к нам как-то раз, немного перебрала, и столько слюны я еще не видела. О, ну да черт с ней, одежда для собак? Наш новая коллега показала пару своих дизайнов начальству. Они обсудили все это дело, доработали и решили запустить линию одежды. Видок у тех шмоток был просто аховый. Но, думаю, поэтому они и дали добро на их выпуск. Хотите чего-нибудь еще? Я все еще пытаюсь осилить это пиво, так что я пас. Слабак. Мне стакан сансары, если можно. Хорошо. Стакан сансары. Да, без проблем. Я тогда сделаю ей его маленький сахарный прилив. Вот он. Можно подумать, что баланс компонентов залог хорошего вкуса, но это вовсе не так. А, по 4 каждого. Держите. Перемешать со льдом. Стакан сансары. Спасибо. О чем задумалась? Та девчонка, что шьет собачьи шмотки. Лора? Она милая, но ей нужно научиться лучше подавать себя. Сейчас она подпадает под категорию нечесанная милашка. Настолько милой, что аж зубы сводит. Это настолько плоско и банально, что меня коробит при одном лишь взгляде на нее. Коробит? Ну, когда видишь человека, киношные клише избитые и затасканные. Бетти и Дил.
И единственное, чего ты хочешь при виде такого существа, как следует его отпинать. Отпинать? Бетти, не думал, что мне придется повторять это второй раз за месяц, но пинать людей нехорошо. Я и не собиралась ее пинать. С чего ты взяла, что я стала бы ее пинать? Потому что ты любишь пинать людей, не отнекивайся. Без какой-либо всякой веской на то причины. А если причина и есть, то она настолько ненадуманная, что никто тебя не понимает. Ну, бывает такое, каюсь. Но будь уверен, я точно не оставлю ее в покое. Понимаешь, это дело чести. Чести, говоришь. Ну ладно, может, я как-то не так выразилась. Но у нее точно есть потенциал, и я не дам ей его зарыть. Джилл, я пошла на крышу, надо бы антенну проверить. Давай. Твой босс? А ты раньше ее не встречала? Нет, я ветеринар, а вечеринку тут устраивали собаки и договаривались с ней они же. Выглядит она отлично, спору нет, но эти штанишки стянули все ее очарование. Что ты имеешь в виду? Она выглядит в них слишком пожата, но таким человеком на первый взгляд не кажется. Фу. Она выглядит в них слишком зажата, слишком зажата, но таким человеком на первый взгляд не кажется. Какие-нибудь шорты или юбка подошли бы ей больше. Ну, вообще она носит такое, но это от настроения зависит. Один раз она даже в килте на работу пришла. Килт был обалденный вообще. Черт, да у нее отличный слух. Я тут вспомнил, у тебя же есть хобби составлять психологический портрет человека по его внешнему виду. То есть ты то же самое сделала с Джилл? Замечательно. Из твоих уст это прозвучало как что-то ужасно плохое. Да, у меня есть привычка пытаться угадать черты характера человека по его внешнему виду. Ну, кстати говоря, ты не одна такая. Дороти, кстати говоря, нас уже просканировала кажись, в позапрошлой серии, если я не путаю. И это не хобби, а ты так сказал, будто я извращенка какая-то. Я сказал? И что же ты обо мне подумала? Ничего такого, на самом деле, ну разве что ты слишком вежливая. Но не естественно вежливая, а из профессиональной привычки. Кажется, что ты ведешь себя так только потому, что надо. Вот и все, правда. Но вот твой взгляд, когда я сказала, что твоему боссу лучше подойдут шорты или юбка, мне кажется, что ты очень хочешь увидеть это воочию. А, вот про кого они говорили, ёкарный бабай. Вот я не знаю, я либо потерял нить разговора, либо чего. Ну вот часть понятно, почему она так завелась. Ты слишком много придумываешь, ага. У тебя, блин, на телефоне она, видит огромной аватарки стоит ее фоточка. Уж прости уж, я думаю, это каждый ботан поймет. А что ты можешь сказать о Джилле? Он либо полный простофиля, либо потрясающий актер. Хе-хе. Но повторяюсь, я всего лишь ветеринар. Мохнатые бизнесмены могли затуманить мое восприятие. Давай-ка еще по одной. Звучит неплохо, я буду. Ты будешь крепкое что-то, что поднимет твой уровень тестостерона в микросхемах. Потом еще спасибо скажешь. Ну и 2 крепких напитка, мужских напитка, неважно каких. Ты пока закрой рот. 2 крепких мужских напитка. Так, ладно, по стилю. Мужские. Ну, понравилось, спазм кишок, удар по печени. Что же им такое дать-то такое вот интересное? Ну давайте так, чтобы прям, чтобы взбодрить, дайте. Взрыв на Марсе. Я не буду делать большой,
Просто стандартный сделаем. Я понял, им не нравится, когда я делаю что-то слишком большое, так что... Да ладно, можно им и не сильно их обдирать. Вот так вот взболтать. Отлично, один взрыв на Марсе. И второй. Порошковая дельта и 4 флорендегида. 4 и еще 2 вот эти. Так я надеюсь, я не ошибся. Взболтать. Пожалуйста. Теперь пей. Уф. Ничего, тряпка, потом привыкнешь. Джел, скажи, тебе кто-нибудь по приколу признавался в любви? Ну, типа, сделать вид, что влюбился, а потом сказать, что это был розыгрыш. Джилл? Первый год учебы в старших классах. Парень, по которому я целый год с ума сходила, зовет меня на свидание. Утро субботы, я иду на место встречи. И что я узнаю? Какие-то сучки решили меня разыграть и подговорили того парня. Джилл, Хуже всего то, что в душе я знала, что случится нечто подобное. Я знала, что тот парень никогда не захочет со мной встречаться, что я не в его вкусе. Знала, что эти сучки рано или поздно захотят меня зачмырить. И все это я знала, так что никакой обиды даже не почувствовала. Они всего лишь подтвердили мои убеждения, что школьников надо убивать. Но к чему был этот вопрос? Эй, жестянка. Да. Иногда тебе нужно меня останавливать до того, как я что-то ляпну. Учиться лучше всего на собственных ошибках. К чему был этот вопрос? Кузина моей бывшей пыталась со мной заигрывать пару дней назад. В таких случаях я обычно притворяюсь Геттер с помощью вот этой вот милой жестяночки. Но с ней такой номер не пройдет. А хуже всего то, что эта Вира наверняка подговорила свою кузину, просто чтобы посмеяться надо мной. А, опять? Ну, что-то тут прям до хрена нетрадиционников, ну да ладно. Просто скажи кузине, что заканчивала с этой херней. И если она по-настоящему обидится, то может они и не в сговоре. Но не принимай мои слова всерьез, ведь я сделала выводы, основываясь лишь на сказанном тобой. Но это хотя бы лучше моей идеи. И что за идея? Пытки водой. Что? Больше всего во всем этом меня беспокоит тот факт, что она умеет пытать людей водой. В лагере скаутов я научилась потрошить оленя, но из-за этого никто не нудит почему-то. Но твой совет очень неплох, признаюсь. Если намерения Джины искренние, она, скорее всего, не обидится. Джина, это которая, напомни-ка. Блондинка, доска доской, но ужасно милая. А, точно, это она приходила на рождественскую вечеринку к нам в офис. Да, это она приходила к нам на рождественскую вечеринку в офис. Ладно, пойдем мы, а то уже поздно. Пожалуй. Спасибо за все, Джилл. Покеда. Приходите к нам еще. Так, я вернулась. Чертовы коты опять сдвинули антенну. Кстати, Джилл, тут какой-то парень просил передать, что кролик опоздал. Не знаю, к чему это. Вот черт. Босс, сегодня я ухожу рано. Если не вернусь в течение 2 дней, считай, что я умер. Да, давай. И все? Ты так спокойно говоришь, словно это каждый день происходит. Просто считай, что он все это выдумывает, чтобы казаться круче. И все, жить станет гораздо проще. Как я и говорил, честно говоря, куда интереснее по правде всех этих персонажей, всех вот этих вот интересных сюжетов с этой вот Джилл и вот этой вот боссом. Куда интереснее мне поглядеть почему-то именно на Джиллиана. Он мне куда интереснее кажется. Может, потому что, конечно, я не знаю, что он говорит, что он думает. И это вообще, по правде, кстати говоря,
Ну, не знаю, мне как-то поинтереснее за ним наблюдать, потому что его судьба куда интереснее. Когда за тобой, блин, находятся несколько спецслужб разных стран. Когда ты, блин, в Корее что-то вытворял. Теперь тут прячешься, теперь в какие-то ты на какие-то встречи ходишь. Боишься каждого правоохранителя вообще. Это интересно. А тут что, обычная девчонка ходит в бар, что-то делает, болтает и все. Никаких особенных вещей-то не происходит. Да, бабки зарабатывает. У нее все есть, подкатывай к боссу, как я уже и говорил. А что тут остается? Ничего больше интересного нет. Кроме того, он может за себя постоять. Ага. В понедельник он объявится здесь, как будто ничего и не было, поверь мне. Так, ладно, я пошла к себе в офис. Может, сейчас я смогу наконец-то досмотреть ту обучалку про диджериду. Здравствуй, Джилл. Ой. Стелла, хотите еще чего-нибудь выпить? Не совсем, просто проходила рядом и... Ну да. Так вот, я тут нашла у себя дома бутылку рома. И подумала, чего она у меня пылиться будет. Лучше отдам ее кому-нибудь, кто оценит. Коллекционеру выпивки, например. Правда? И я даже не знаю, что сказать. Огромное спасибо. Да пустяки на самом деле. Ведущий новостей, срочные новости. В данный момент двери банка Аполлон разблокированы. Около 30 человек оказались заперты в здании. Система безопасности активировалась после попытки кражи информации с главного хранилища. Ранее утром этот банк... Боже мой, Сэй! Ах да, блин, она же там его охраняет. Кажись, вот он, этот и терактик. Первый терактик от наших антирыцарей. Все ли с ней будет в порядке? Привет, Джейми. Вечер добрый, Джилл. Ой, нормально, еще и Джейми пришел. Какой же час? Да нормально, еще можно. Видела новости о банке Аполлон? Вот только что выпуск новостей закончился. Похоже, все вышло из-под контроля. Мне тут рассказали, что вся суматоха началась еще утром. Что-то про людей, которые не могли выйти из здания банка. Нам остается лишь надеяться на лучшее. Да уж. А Джилл только что убежала, кстати. Понятно, значит, кролик опоздал. Ой, Джилл. Он знает, что происходит. Определенно. Что будешь? Я буду взрыв на Марсе. Сейчас. Джимми хочет взрыв на Марсе. Ну давайте ему... Я не буду делать теперь большие, давайте обычные. Взрыв на Марсе. Ну держите взрыв на Марсе. Он ведь не просил меня большой ему делать. Так что я ничего не буду взболтать. Держи. Один взрыв на Марсе. Да, это он. Странно, что он называется взрыв на Марсе. Разве он не должен быть красным, а не желтоватым? Он же в честь красной планеты назван, разве нет? Виртуальная реальность. Вот это да. Подожди. Виртуальная реальность. Вот это да. Я себя. Кто эта девушка? Она называет себя стримтян. Круглосуточно транслирует свою жизнь в интернет. Похоже, ее камера все еще работает, так что лучше следить за тем, что говоришь. Благодарю за совет. Кстати, ты слышал какие-нибудь взрывы в течение дня? Я слышал, что сверхзвуковой дрон во время тестов сбился с курса. Может, это был он? Ага. Эй, босс, эти взрывы были из-за сверхзвукового дрона. Звучит прикольнее, чем петарды. Мы весь день пытались понять, что это было. Ну да, понимаю. Звуковой удар далеко не каждый отличит. А такой шум дрон издает, когда преодолевает звуковой барьер. А у нас тут что? Полигон для тестирования таких штук? Вот именно, что нет. Так что все это крайне подозрительно. Ну да. Жаль, что Джилл не дождался тебя. Он-то думал, что кто-то стрелял. Беспокоишься за него?
Ну так, он всегда уходит без объяснения, а потом всегда возвращается, как ни в чем не бывало. Не скажу, что совсем не волнуюсь, но в то же время я немного привыкла к этому. Да, он умеет доставить хлопот. Иногда. Скажи, что будет с людьми в том банке? Полная изоляция банка происходит не в первый раз, но сейчас что-то не так. Не так? В смысле? Не знаю. Может, это из-за шумихи по новостям? Может, это из-за череды совпадений? Будем надеяться, что я просто выдумываю на пустом месте. Да уж. Переживаешь за кого-то? Вчера одна девушка говорила, что собирается туда идти. Не то чтобы мне особенно было дело до личной жизни клиентов, но... Неважно. Хочешь чего-нибудь еще? Да, пожалуй, у меня есть еще время. Подай пиво, пожалуйста. Не хочу тебя нагружать. Хорошо. Пивко. Пускай получит свое пивко. Сейчас ты получишь свое пивко. Ну давай, мужской не, классический пиво. Давай, сильно, не буду я жульничать. Все, хватит, и так денег я заработал до хрена. Сегодня мы сидим спокойно, не перегибая палку. Перемешать. Пиво. Подаю. Я где-то читал, что пиво сыграло важную роль в истории человечества. Да, я слышал такую теорию, весьма занятная, надо признать. Ее суть в том, что пивоварение играло важную роль при становлении общества. На пирах, выпивках лилась рекой, она упрочняла узы между племенами и кланами, помогала заключать мирные соглашения. По большему счету, размер сообщества равнялся объему пива, помноженному на продолжительность пира. А ты немало об этом знаешь. Да нет, просто урывками где-то читала. Жел, ты когда-нибудь думала о загрузке своего мозга в сеть? Загрузке мозга? Я вот тут думал, в чем смысл загружать свое сознание в облако, если ты сам еще здесь? То есть ты загружаешь свое сознание в киберпространство, и кибер-ты начинает в нем жить, но ты сам ведь остаешься здесь. Насколько это вообще здраво осознавать, что где-то там есть еще один ты, который не ты? Ну, вообще, очень интересная точка зрения. Это ведь получается... Ну, честно говоря... Ну, блин, это интересно, конечно, но я не знаю, чего плохого. Это отчасти нужно тем, например, кто не хочет умирать, так скажем. Если кто боится смерти, такие люди есть. Для них, по правде, это крайне хорошая вещь, когда ты осознаешь, что даже если твое тело умрет, твой разум оцифрованный будет жить. А к тому же, если твой оцифрованный разум чистенький, со всем, что ты накопил за период своей жизни, ну, так скажем, будет оцифрован и добавлен в тело роботическое, ты сможешь жить спокойненько. А сейчас, как я понял, Лилимы и другие роботы еще и есть, могут и пить, и так далее. Им это... Блин, кашель до сих пор донимает. Для них теперь это расплюнуть, блин, да это ведь круто. Ты будешь жить вечно, считай. Хотя, конечно, как говорится, всегда есть подводные камни. Что-то вроде клонирования, верно? Но что будет, если кибер-ты узнает о существовании настоящего тебя? Блин, а представь, как бы ты разговаривал с другим собой, вел осмысленный диалог с ним. Более того, можно создать множество своих копий и смотреть, как они поведут себя в различных ситуациях. Можно предложить каждой отдельной копии свой сценарий развития событий и следить за их поведением. И кто-то свяжется, свихнется, кто-то умрет, а на чьем-то примере раскроются твои самые потаенные недостатки. Будет страшно наблюдать. А представь, что смертельно больной человек загружает свое сознание в сеть. А после этого поймет, что он-то сам остался здесь, а не попал в иной мир, где нет болезней. Припоминаю я одну статью времен, когда это все только начинало появляться.
Мозг подопытного тогда подвергался такому плотному и глубокому сканированию, что человек в итоге умирал. Статьи они использовали для этого термин «зажарка мозга». Ой-ой. И все зря. Данные оказались частично или полностью повреждены. После этого все исследования по загрузке сознания были приостановлены. И усилия ученых были направлены на другие исследования, вроде той истории с мозгами в банках. Мозги в банках? А тебе, видимо, очень интересна эта тема, да? Позволяет скоротать время, когда нечего делать. Ну ладно, было приятно с тобой пообщаться, Джилл. Взаимно, правда, от чистого сердца. Передай привет Джиллиану, когда он вернется. Приходи к нам еще. Фух, все. Не хочешь остаться? Похоже, на улицах сейчас неспокойно. Спасибо, но нет, у меня дома есть важные дела. А важные дела? Да, я заказала себе модуль Нанакама. Кстати, его уже должны были установить. Нанакама? Дороговатое удовольствие, не считаешь? Да, по правде говоря. Я попросила маму мне его купить. Она докучала мне насчет подарка на мега-рождество. 4 года она спрашивала, что я хочу, и всегда говорила. Я всегда говорила, что ничего. Поэтому я решила попросить Нанакамы за все прошлые разы. Ого. Странновато, конечно, просить подарок у родителей, когда тебе 27. Ну, вообще-то, честно говоря, это, как говорится, как кому как. Некоторым людям вообще, по правде, отчасти даже приятно именно получить подарок. Подарок именно от родителей. Это отчасти и связь сохраняет, так скажем, между родными. Ну и ты отмечаешь, так скажем, очередную ступеньку в своей жизни. Конечно, если ты не будешь считать это как одной ступеньку ближе к смерти. Я уверен, что они не были против. Так что этот модуль поменяет в твоей квартире. У меня базовый вариант стены и один предмет мебели с тканевым покрытием, поэтому я решила украсить катацу. У тебя есть катацу? Ты знаешь, что такое катацу? Мне больше интересно, откуда ты про него знаешь. Про футоны-то все знают, а вот про катацу далеко не все. Ну да, но ночь становится длиннее и холоднее. Одного обогревателя может и не хватить. Так что нужно вовремя перенимать опыт японцев. Они мастера обеспечения комфорта в ограниченном пространстве. Надо будет как-нибудь напроситься к тебе в гости. Хочу посмотреть, как ты там все поменяешь. Давай как-нибудь выберем день и возьмем пиво. Девушка, я не танцую, я устала. А с ней что будем делать? Я разберусь, не волнуйся. Хорошо, прости, что оставила ее здесь, в таком состоянии. Да, все нормально. Ну ладно, пойду я. До завтра, Бош. Береги себя. Возьми себе новые обои в Нанакама. Или еще чего-нибудь 400. Время за безупречную работу 500. О, нормально. У вас нет новых сообщений и напоминаний. Хотя за окном зима, Джилл все равно хочет себе вентилятор. Ее приобретение поможет ей сконцентрироваться на работе. Нанакама для декорирования своей комнаты. Подожди. Так, давай в магазин, нам нужен вентилятор. Глиняные домики, плакат Киры Мики, плакат милой игры, набор кентажей для слушателей. Так, киноплакат, игрушечная елка, игрушечный тюнги, теплый ламповый гейминг. На огромное имя это просто вентилятор. Вообще хорошая штука вентилятор. Правда? Отлично. Домой. Джилл купил все, что хотела, теперь ее ничего не отвлекает. Отлично. Ну как это работает? Нанакама. Выберите стиль. О, Нанакама Ап. Потрясающая дополненная правда. А нас маскот.
Нанокама — компания, основанная в 2068 году, первопроходит в создании наноткани, способной изменить свою текстуру в реальном времени. Занимаясь военными разработками, мы также предоставляли свою продукцию простому потребителю по самым достойным ценам. А что такое нанокамуфляж? То, что немного оживает эту комнату, то, что немножко оживит эту комнату. Маскот. Камотян, наш маскот. Ее создал дизайнер персонажей Сукубан Games, мастер своего дела Киририн 51. День рождения 24.01, параметры 85, 65, 90. Ей нравится линкор, мусаси, одежда в клево-армейском стиле, персиковый торт. Выбор стиль. О, хены. Ядрись! Подождите, сколько? Ёптить! Маловато денег. Ладно, я не знаю, хороший, хотя может быть фиолетовый взять. Хотя ладно, оставим красный. Потом скажете, какой цвет вам понравится. Давайте дополненную правду почитаем. И закончим на этом эпизод. Так, ладно, надо будет подкопить денег, тогда я буду подкоплять деньги, чтобы купить эту последнюю улетную камуфляж улетный. Так, давай сохранимся напоследок. Здание банка Аполлон. Надеюсь, сейф в порядке. Здание банка Аполлон заблокировано в ходе террористической атаки. Кимберли Лавалет. Неизвестные взломали экраны в районе Казанова, чтобы передать сообщение о террористической угрозе, направленные в отношении трастового банка Аполлон. В сообщении утверждалось, что подрывник, чья личность на данный момент не установлена, уже находится в здании банка. Контртеррористическая группа белых рыцарей немедленно прибыла на место, однако вход в банк оказался заблокирован вследствие внешней хакерской атаки. Возможно, мы столкнулись с двойной угрозой, сообщила ДП Хлоя Бауэр, член КТГ контртеррористической группы. Банк был запечатан собственной противоаварийной системой, однако ни один из банковских терминалов в тот момент не работал. Все входы заблокированы, заложники в западне. Хакеры атаковали дополненную. Хорошо, хоть не надо платить этим ушлепкам за подписку. Реакция ДП. Всем привет, здесь в дополненной правде мы серьезно относимся к вашей безопасности, поэтому мы считаем своим долгом сообщить вам о том, что недавние статьи про Alice Rabbit были подвержены акту вандализма со стороны Alice Rabbit или хороших подражателей. Искренне просим простить нас, но обстоятельства вынуждают ограничить освещение феномена Alice Rabbit только до проверенных фактов, исключив развлекательный контент. С уважением, редакция дополненной правды. Да, теперь нет ничего интересного. Загрязнение среды в этом году. Загрязнение достигнет рекордного уровня в следующем году. Кимберли Лавалет. Несмотря на то, что в большинстве стран мира промышленность была приспособлена к изменениям климата, в Глич-Сити все еще полагается на устаревшие технологии, чтобы сохранить низкие цены и высокий уровень дохода. Как результат такого отношения к делу, в следующем году ожидается заметный рост объема выбросов в атмосферу опасных веществ. Предположительный уровень загрязнения сделает жизнь в некоторых районах города невозможной. Почва гибнет с угрожающей скоростью, сообщают эксперты. Конечно, никому не хочется носить специальные плащи и зонты, но специалисты утверждают, что нам следует с этим смириться. Когда ждать фриков, кричащих о пользе загрязнения воздуха? Уже книга есть. Ну, конечно. Я даже уверен, что это 100% наши, эти бизнесмены хорошенькие решили. Убедить население, что, помирать от отравления загрязнениями куда лучше, чем дышать свежим воздухом.
Ой, блин. Вот тебе и райская капиталистическая жизнь. Меня только что избили белые рыцари. Думаю, мне дико повезло, что у нас до сих пор не было проблем с белыми рыцарями. Я плачу, сука. Позвольте рассказать вам, что со мной сейчас произошло. Что, когда топик стартер наконец поведает нам. Да здесь я. В общем, вот история. Я возвращаюсь домой с магазина. Очень устала, так как больше часа стояла в очереди за молоком. И когда наконец вышло, 3 белых рыцарей меня остановили и попросили предъявить документы. И показать, что в сумках, чтобы проверить, не набрала ли я продуктов на перепродажу. И когда они убедились, что все в порядке, они попросили показать им военный билет. И я такая типа, чего? Чего? С чего вдруг он у меня должен быть с собой? Тем более, что обязательной службы уже давно нет. Это просто, какого хуя вообще? И из-за этого, из-за того, что у меня не было его с собой, они сказали, что я им заплатила. А иначе они найдут у меня наркоту. Я, конечно же, отказалась после чего они потеряли терпение, и один из них ударил меня прикладом прямо в висок. Я сидя на дороге, истекала кровью, как сучка. А они просто забрали мои продукты и ушли. Пиздец, ребята, я просто ненавижу это место. Ненавижу так сильно, что я просто хочу съебать из этой сраной дыры наконец. Просто заебало каждый день какое-нибудь дерьмо происходит. Каждый день какое-то дерьмо происходит. Тема закрыта. Ах, вот тебе и, темная сторона. Обсуждаем стримтян. Как-то они мрачно все это обставляют. Тред про стримтян. Кто-нибудь видел, что она вытворяла прошлой ночью в баре Вальгалла? Все было нормально. Бармен была миленькой, хотя и зазнайкой. Пофигу, я пойду туда на следующей неделе и позову ее на свидание. Мы все знаем, что ты этого не сделаешь. Уверен, что ни у кого из присутствующих не хватит смелости позвать кого-либо на свидание. Она все еще спит? Ага, барменша продолжает говорить всем, что им надо следить за своим языком, лол. Интересно, а что если там чем-нибудь запрещенным занимаются? Почему вдруг она говорит всем следить за словами? Думаю, просто чтобы не сказали лишнего на камеру. Верно, но все же, это не было бы неожиданностью, если бы они там чего-нибудь нелегальным, если бы они чем-то нелегальным промышляли. Ведь в гребаном Глич-Сити, в гребаном Глич-Сити, лол. По крайней мере, она сейчас спит. Последний раз я видела, как она отдыхает около недели назад. Сон? Да еще дрянь, можно и подсесть. Тема закрыта. Да, хорошие зрители, блин. Только бы у Сэй все было хорошо. Атака на банк Аполлон. И никто нигде не сообщает об этом. Для тебя это неожиданно? Учитывая суть угроз террористов, становится очевидно, что Квенси просто не хочет нести ни за что ответственность. Трус ебаный. У нас есть источники внутри банка? Я стою сейчас снаружи банка. Похоже, внутри кто-то с большой бомбой угрожает взорвать здание. Что они требуют? Они хотят отставки Квенси и расформирования белых рыцарей. Хуясе. То есть они на стороне протестующих? Ну, это так себе помощь на самом деле. А что если это все одна большая подстава, чтобы потом было за что еще винить оппозицию? Не удивлюсь, если это окажется так. В веселом городе живем, лол. Подождем, пока появится еще информация. Тема закрыта. Да. Хотя, честно говоря, я не удивлюсь. Потому что, серьезно, это получается один из важнейших банков, один из самых таких богатых банков, и он так защищен. Что-то я сомневаюсь. Хотя, как говорится, блин, если мы еще знаем, если еще почитать, насколько, корпорации, в этом Глич-Сити экономят на всем вообще подряд, чтобы просто увеличить, максимизировать прибыль. И то, что наш город буквально, как понятно, получается, по сообщениям, уже буквально скоро будет уничтожаться вообще, и там жить будет невозможно, и придется ходить в жилетах и противогазах, чтобы не помереть.
Не удивлюсь, если они даже об этом не подготовились к этому. Ну, посмотрим, что будет дальше. Интересная ситуация наклевывается. Надеюсь, вы остались довольны. Ставьте лайки или дизлайки, пишите комментарии, критикуйте, предлагайте игры. Буду рад с вами поболтать. Заглядывайте в описание, там будет ссылочка на мой Discord сервер. И не забывайте жать на кнопочку подписаться и на колокольчик также. Не забывайте жмякать, чтобы узнавать о выходе новых игр первыми и пополнив нашу маленькую, но крепкую семью. И с вами я, конечно же, не прощаюсь. Скоро увидимся!